Здравствуйте, с вами в студии Евгения Добир. Последние новости. За прошедшие сутки обстановка на Донбассе сохранилась крайне напряженной. Ситуация в Новороссии продолжает нагнетаться украинскими силовиками, которые ведут целенаправленное уничтожение мирных объектов, не задумываясь о последствиях своих действий. Под массированным огнем украинских орудий по-прежнему находились Донецк и Горловка, где в результате обстрела снова гибнут мирные жители. На юге ДНР у Широкина и Саханки также не стихали боевые действия. В ЛНР ситуация несколько спокойнее, однако и здесь по всей линии фронта происходят перестрелки и обстрелы. Накануне армия ДНР получила оперативную информацию о подготовке украинской армии к полномасштабному наступлению на Донецк, что не стало неожиданностью. Киевские силовики за минувшие сутки 4 раза нарушили режим прекращения огня. Обстрелам подверглись населенные пункты Луганской Народной Республики и позиции народной милиции ЛНР. Так, киевскими карателями были произведены 4 выстрела из миномета калибра 82 мм с направления города Счастья по Т-образному перекрестку в районе села Обозное. Со стороны села Крымское было произведено 22 выстрела по селу Сокольники из миномета калибра 82 и 120 мм, а также из стрелкового оружия. Также каратели обстреляли из миномета калибра 82 мм и АГС со стороны станицы Луганской блокпоста народной милиции, расположенной на разрушенном автомобильном мосту. В результате обстрела один военнослужащий народной милиции погиб, еще один получил осколочное ранение. По предварительным данным, жертв среди мирного населения нет. После непродолжительного боестолкновения ВСУ с народной милицией ЛНР 3 бойцов украинского милицейского батальона, который располагается в населенном пункте Крымское, зацепили собственную установленную растяжку с гранаты, которая взорвалась. В результате все 3 получили минометно-взрывные травмы и осколочные ранения. В Донецкой Народной Республике за сутки зафиксировано 26 обстрелов со стороны украинских силовиков. По сообщению Минобороны ДНР, под огнем ВСУ оказались города Донецких, Киевских районов и территория аэропорта, Горловка, район шахты Гагарина. Также от обстрелов пострадали населенные пункты Спартак и Широкино. В оборонном ведомстве подчеркнули, что в результате обстрелов республики с украинской стороны за прошедшие сутки 7 человек получили ранения и 1 погиб. У населенного пункта Луганское произошел взрыв на украинской позиции. Сегодняшним утром украинские силовики открыли артиллерийский огонь из района Светлодарска по населенному пункту Логвиново. В ходе введения огня у украинской стороны загорелось неизвестное количество техники. Наблюдатели международной администрации проводят инспекцию совместно с представителями Министерства обороны ДНР. Минобороны зафиксировало попадание снарядов украинских силовиков в здания по улицам Артемовская, Огинская и Краснознаменовская. В одном из поврежденных зданий, расположенном по улице Огинского, представители оборонного ведомства ДНР обнаружили взрыватель, который используется в артиллерийских снарядах большого калибра. Украинские силовики вот уже несколько дней скупают за бесценок овощи и ягоды у жителей оккупированной фашистскими нелюдями станицы Луганской и вывозят в Украину. К людям приезжают военные, скупают огурцы, клубнику, лук, петрушку, укроп за бесценок, а потом вывозят дальше в Украину и продают с надкруткой в 10-20 раз, возмущается один из местных фермеров. По его словам, жители станицы вынуждены идти на условия военных, поскольку иного способа продать урожай у них просто нет. Фермер также уточнил, что бизнес процветает к согласиям главы так называемой военно-гражданской администрации Луганской области Геннадия Москаля и председателем станичной Луганской райгосадминистрации Юрия Золкина. Овощи и ягоды вывозят грузовики ночью в Северодонецк, Лисичанск и другие города, где реализуются оптовикам. Люди жалуются в администрацию с требованием открыть пеший переход из станицы в ЛНР, но председатель администрации Золкин просто выгоняет людей, обзывает сепаратистами и грозит упечь в тюрьму всех, кто приходит жаловаться. Луганский авиационно-ремонтный завод – единственное предприятие в Донбассе, выполняющее техническое обслуживание авиационной техники военного, гражданского и двойного назначения. На сегодняшний день завод готов конкурировать с зарубежными предприятиями, однако без признания Луганской Народной Республики не может заключать международные контракты. До войны завод сотрудничал с более чем с 50 странами мира, среди которых Россия, Индия, Ливия, Куба, Шри-Ланка, Египет. Пострадавших в результате боевых действий Луганский авиаремонтный завод впервые производит запуск и налаживание оборудования, которое даст республике в будущем большие объемные поставки и доходы и бюджет. За время войны на территорию завода попало более 150 снарядов, в том числе и в испытательный цех. На данный момент здание завода полностью восстановлено, коллектив в полном составе и готов работать и поднимать экономику в республике. Вчера состоялся первый заезд детей в летний оздоровительный лагерь «Лесные зори». 100-907 детей стали первыми хозяевами лагеря в этом году. Планируется, что лагерь будет работать в 3 смены. За летний период здесь могут оздоровиться около 600 детей. В этом году дети республики как никогда нуждаются в отдыхе и оздоровлении. Также около 1500 детей сможет принять детский оздоровительный лагерь «Королевские скалы» города Свердловск. Первые 500 ребят заедут сюда на отдых 20 июня.
Кроме того, свои двери для детей откроет профилакторий «Восточный» в городе Краснодоне, первый заезд которым планируется на 22 июня. Кроме того, принять детей сможет база отдыха «Солнышко» в Крыму 12 июня, там начинается первый заезд. Всю ранее оговоренную организацию работы, подготовки к линии оздоровительной кампании представители профсоюза выполнили в полном объеме. Выставка-ярмарка продукции предприятий ЛНР состоится в субботу, 13 июня, на ярмарочной площади столицы республики. Выставка-ярмарка начнет работать с 7 часов утра на площади возле стадиона «Авангард». Жителям города будет предложен широкий ассортимент мясных и колбасных изделий, копчености, молочная продукция, сыры, масло животное и растительное, ликероводочные изделия, овощи и фрукты, промышленные и другие товары. Сотрудники Луганского энергетического объединения готовы в течение суток восстановить электроснабжение станично-Луганского района при условии, что украинская сторона гарантирует прекращение обстрелов поврежденного участка линии электропередач. Гендиректор ЛЭО Александр Емельяненко отметил, что поврежденный участок находится на территории ЛНР, однако постоянно подвергается обстрелам со стороны украинских силовиков. Он подчеркнул, что никаких переговоров касательно этой проблемы киевская сторона не ведет, а лишь предъявляет ультиматумы руководству оккупированной территории Луганской области, не желая договариваться с находящимся на захваченной Киевом территории карателя о прекращении огня на время ремонтных работ. Емельяненко также добавил, что господин Москаль устранил геноцид граждан Луганской области, которые проживают в станично-Луганском районе, перекрыв им доступ как на территории ЛНР, так и в северные районы области. Огонь с горящей нефтебазы под Киевом перекинулся на лес. Кроме этого, он может распространиться на территорию военного аэродрома под Васильковым. МВД рассматривает версию умышленного поджога и нарушения правил хранения нефтепродуктов. По последним данным, при тушении пожара погибли 4 спасателей. Из района чрезвычайных происшествий эвакуируются люди. Пока потушен только один из 17 резервуаров. В каждой из цистерн по 5000 тонн топлива. Огонь охватил нефтебазу БРСМ «Нефть» в Киевской области накануне вечером. Киев рассчитывает, что американские инвесторы будут вкладывать деньги в украинские государственные компании и впоследствии приобретут их на самых прозрачных условиях, заявил Яценюк. В Вашингтоне 13 июля пройдет Украинско-американская инвестиционная конференция. Украина в настоящее время находится в тяжелом политическом кризисе, который связывается на ее экономике и бюджетной сфере. Фактически страна пребывает на грани дефолта. Глава правительства также отметил важность вопроса снабжения Украины оборонительным оружием. Это оружие не только для Украины, это оружие для обороны восточных границ ЕС. Мы сегодня защищаем Европу, заявил Яценюк. Владимир Путин после беседы с Папой Римским может встретиться с Сильвио Берлускони. Возможность такой встречи в Риме прорабатывается, сообщил помощник президента Российской Федерации Юрий Ушаков. Глава государства совершит визит в Ватикан 10 июня. Российский лидер обсудит с понтификом ситуацию на Украине и актуальные международные проблемы. Это будет уже вторая встреча Путина с нынешним главой Римской католической церкви. В прошлый раз они встречались в ноябре 2013 года. Совет министров Республики Крым сегодня одобрил создание некоммерческих организаций. Общественная крымско-татарская телерадиокомпания, которая будет финансироваться из бюджета и вещать на крымско-татарском языке. Контролировать работу телеканала будет общественный совет, в котором войдут люди, имеющие отношение к истории, культуре, языку крымско-татарского народа. Состав совета будет утверждать глава Республики Крым. Члены совета будут назначаться на 5-летний срок и не смогут совмещать свою деятельность с работой в органах власти. Инициативу создать общественное крымско-татарское телевидение высказал в начале апреля ряд общественных организаций крымских татар. Общественное телевидение создается взамен частной телекомпании АТР, которая прекратила вещание в регионе с начала апреля, не пройдя перерегистрацию в качестве российского СМИ. В ближайшие несколько лет Россия может создать многослойную систему противовоздушной и противоракетной обороны, основными системами которой станут зенитные ракетные комплексы С-500 и модернизированная система противоракетной обороны Москвы А-235. Согласно заявлениям военных, сделанных в разное время, многослойная система противоракетной обороны будет обеспечивать безопасность не только столичного региона, но и важных промышленных объектов на остальной территории России. В Польше начались учения НАТО «Благородный прыжок». Об этом сообщается на официальном сайте Минобороны страны. В ходе маневров пройдет проверка работы сил быстрого реагирования в условиях наиболее приближенных к реальным. Отмечается, что в учениях будут участвовать более 2000 солдат. Ранее в НАТО заявили, что тренировки Альянса не направлены против России. В Евросоюзе пообещали продлить санкции против Крыма на год. Это произойдет в ближайшие дни, возможно, на следующем совете ЕС по иностранным делам 22 июня. С таким заявлением выступил постпред Люксембурга при Европейском Союзе Кристиан Браун. По его словам, принципиальное решение принято. Крым вошел в состав России в марте прошлого года. Это решение поддержали на референдуме около 96% жителей полуострова, принявших участие в голосовании. Западные страны итоги выборов не признали и ввели ограничения против России и региона в частности.
9 июня 1945 года в честь взятия Берлина в ходе Великой Отечественной войны была учреждена медаль за взятие Берлина, которая стала в нашей стране едва ли не самой радостной из всех советских наград, ведь она явилась своего рода символом окончания этой ужасной войны и победы над фашизмом. Медаль за взятие Берлина вручали военнослужащим Красной армии, ВМВ и войска НКВД непосредственно участникам штурма и взятия немецкой столицы, а также организаторам и руководителям боевых операций при взятии этого города. Основанием для вручения медали являлись документы, подтверждающие участие в Берлинской операции, выдаваемые командирами частей и начальникам военно-лечебных заведений. Всего медалью за взятие Берлина награждено более 1,5 миллиона человек. С вами была Евгения Дабир. Всего хорошего. Оставайтесь с нами.